Как пройти к экспонатам, где найти выход, сколько стоит билет – это и многое другое волнует людей с нарушением слуха. И без базовых знаний жестовой речи тут не обойтись. Но найти специалиста, который вместо силы голоса использует руки и сможет обучить основам людей говорящих, оказалось достаточно сложно. Это действительно интересно, потому что это что-то новое, о котором мы еще не знали. Конечно, сложно, потому что нужно понять, как правильно показать и как правильно выразить свои эмоции и целое предложение. Да, это сложно, но интересно. Еще раз повторим. Мама, папа, баба. Начинают с малого, с изучения азбуки. Постепенно переходят к словам и фразам. Такая своеобразная начальная школа общения, приветствия, прощания и сигналы тревоги. Главное, чтобы человек, нуждающийся в услугах сурдопереводчика, чувствовал себя комфортно. Спустя 3 занятия работники музея уже могут похвастаться успехами, понимают, как говорится, с одного жеста. Пожарная тревога. Пожарная тревога. Молодцы, они стараются. Для начала, по-моему, им было страшно. Но потом ничего, вникли, поняли, и им, думаю, интересно. У кого-то руки не гнулись, у кого-то... им сложно давалось, но ничего. Работники музея изучают жестовый язык. Проект «Мастерская понятных экскурсий» стал откликом на возникающее недопонимание в запутанном треугольнике – экскурсовод, сурдопереводчик и человек с нарушением слуха. Посредник, которому неизвестны специальные термины, лишь усложняет экскурсию. Поэтому после обучения в Забайкалье появится первый сурдоэкскурсовод. Это наш волонтер Елена Жунузбекова. И в декабре мы представим нашу первую экскурсию именно на жестовом языке. То есть мы проводим с ней занятия. Мы съездили с ней на стажировку в Москву для того, чтобы посмотреть, как работают сурдоэкскурсоводы. И теперь у нас в Забайкалье появится первый экскурсовод, который непосредственно на жестовом языке самостоятельно разрабатывает и ведет экскурсии. Жестовый язык начали изучать и сотрудники музея декабристов. Все для того, чтобы выстроить свой мост из мира истории в мир неслышащих людей. Дарья Кравченко, Константин Васильев, РТК Забайкалье.